разгорелась походу. Горит еще сильнее, чем раньше. Так, судя по виду, все-таки район Холодной горы однозначно. Вы видите, да, какие многоэтажки маленькие и какое огромное пламя. И это видно, ну, расстояние, я думаю, километров 10. Горит жопа, просто полная. Что-то мне все-таки кажется, что это новое строительное возле Киевского. Майданчик строительный горит. И горит очень сильно. Завтра будем ждать новости. Капец. Просто. И вот он, центр наш. А тут все светится, все прекрасно. А тут пожарище нафиг. Огромнейшее пожарище. Пипец. И все это случилось после дождика небольшого с громом и молнией. Я думаю, такое точно по новостям будут показывать. Да, камера, конечно, не передает всю, короче, сочность картинки, но я вам говорю, выглядит просто бомба. Как вам вот так вот, да? И Холодной горы не видно уже. Совсем не видно Холодной горы. Зато видно наш центр. А тут пипец. ЧПД спешит на помощь. Капец, ребятушки. Первый раз наблюдаю такую картину. Отвечаю. Ладно, все, пора прощаться. До свидания.